Салем, друзья, меня зовут Алия, да, я в очках, на самом деле я постоянно хожу в линзах, но очки тоже иногда ношу, и я не вижу издалека, у меня минус. И сегодня хочу рассказать про свое зрение и при этом кушать пасту, которую я сама приготовила. Я не знаю, как эта паста называется, это не фетучини, это не... В общем, это что-то такое среднее, потому что здесь фарш, мясной фарш, но в сливочном соусе. В общем, очень вкусно, когда нужно быстренько что-то приготовить, когда гости такие нежданные, то вот самый крутой вариант это вот это. Я обожаю манго, алоэ манго, потому что это просто божественно. Там такая мякоть, что не только на дне, как в апельсиновом соке. Сейчас попробую, у меня тепленькая паста еще. Это очень вкусно. Еще я сегодня плакала, буквально недавно. На работе, короче, поругалась с кем-то. А я работаю, где менты. И они же очень грубые. Там, короче, самое интересное, не мужчина на меня наорал, так скажем, а женщина. Не наорала, просто, короче, такая тупенькая. Об этом потом расскажу. Я хочу рассказать про зрение, так как я сегодня в очках к вам пристала. В 4 классе, когда мы проходили общее обследование с классом, всем классом, с классным руководителем, там мы проходили окулиста тоже. И тогда окулист поняла, что я не вижу издалека. Она мне прописала справку, чтобы я потом с мамой пришла. Но я эту справку выкинула. Потому что это, наверное, сейчас нормально, что дети ходят в очках, но в наше время, в моем детстве, над такими прикалывались, таких делали ложками такими. А я понимала, что мне скажут, чтобы я носила очки. Я этого не хотела и выбросила. Но потом, в 7 классе, мне уже стало хуже. То есть я уже сама понимала, что я плохо вижу издалека. Тоже тогда было обследование, и потом я маме сказала. Мы с ней пошли, проверили, сказали, что у меня минус 0,5. Это минус 0,5, это минус 0,7. Это очень мало, и это нормально. Но сказали, не постоянно, но для Дали нужно носить очки. То есть, если телевизор смотришь, если ты на уроке с доски что-то надо писать, то очки нужны. И мы заказали очки, 1000 лет я выбирала оправу, потому что мне казалось, что мне вообще ничего не идет. Потом выбрала фиолетовую такую оправу металлическую. И носила тоже дома, когда телевизор смотрю, вот так. Потому что в целом я нормально видела.
Потом уже с каждым годом у меня минус увеличивался. И в школьное время мне сказали, что нельзя носить линзы пока, типа, потому что там минус маленький. Я сказала, окей. Потом, когда я окончила 11 класс, пошли, а уже оказалось, что у меня минус 2. Мне сказали, можно теперь носить линзы. Прописали линзы, сразу купила. И, получается, с первого курса я ношу только линзы. Постоянно. Каждый день. Трехмесячные линзы, каждые 3 месяца я их меняла. У нас есть здесь, в Усть-Каменогорске, кто постоянно спрашиваете, я из Казахстана, из Усть-Каменогорска, у нас здесь есть центр микрохирургии глаза. Там полное обследование проводят, это за 11 тысяч тенге. С каждым годом, естественно, цены тоже растут, и я периодически там проверяюсь, потому что там полное обследование, уже после них обычным окулистам из больнички я уже не доверяю свои глаза, и постоянно проверялась. А потом один врач мне оттуда сказал, что нужно сделать лазерную коррекцию, можно сделать, которая называется лейзик. Пока у тебя нормальный, небольшой минус, типа можно сделать, скорректировать, у тебя будет стопроцентное зрение. Но тогда стоило 90 тысяч. Родители у всех потом поспрашивали, как правильно. Но все сказали, типа, ой, не надо, зачем, это же страшно. Потому что в это время только-только начали делать эту коррекцию вообще. 90 тысяч тенге стоило, а сейчас стоит 200 тысяч. А еще сейчас это очень актуально, очень многие делают, и все счастливы. После чего я 2 года назад после родов проверялась, не ушло ли у меня вообще наверх, но все было нормально. Тогда она мне тоже сказала, типа, давай сделаем лазерную коррекцию. Я-то уже решилась, но на то время то ли не было денег, не знаю, в общем, эта тема закрылась в нашем доме. И в этом году мне папа говорит, типа, я хочу дать тебе денег, если ты хочешь, сделай коррекцию. Потому что они видели, как я мучилась. Меня очень сильно раздражали эти очки, эти линзы, постоянно их надевать, постоянно снимать, за ними ухаживать. Когда ты в очках ходишь, вот очкастые меня поймут, это очень неудобно. Везде тебе натирает, там, короче, вообще неудобно. Сколько очков я потеряла и сломала еще. Видимо, он это понял и предложил. Я вся такая счастливая пошла. Там надо опять пройти все это обследование, потому что одно обследование на 3 месяца только действует. И я прошла. Там, короче, 1000 аппаратов везде. Смотрят твои глаза. Потом в самом конце увеличивают зрачки там каплями, ты ни хера не видишь. Тоже что-то посмотрели. Потом уже я зашла к доктору, который делает лазерную операцию. Он посмотрел на все результаты, сделал мне там что-то как УЗИ, что-то такое с обезболивающим. Это очень неприятная процедура. И он говорит, по всем результатам, типа, я не понимаю, говорит, у тебя в одном аппарате показывает, что -3, в другом аппарате показывает -6, вот так колеблется, это ненормально, это очень большая разница. Нам нужно понять, сколько,
какие диоптрии у тебя, то есть. Для этого, говорит, у тебя первый вот этот слой глаза, он очень раздраженный, говорит, у всех он разный, но он должен быть толстеньким таким, прилично, чтобы, оказывается, лазерная коррекция, это когда стачивают слой немножко, и ты уже на 100% видишь. А у тебя, говорит, очень-очень тонкий этот слой, и нечего уже точить, мы на красную зону перейдем, если у тебя -6. То есть непонятно, говорит. Поэтому у тебя раздраженные глаза. Плюс еще внутри глаза есть мышца, которая тоже такая напряженная. У тебя быстрая утомляемость, да, говорит? Я говорю, да, потому что я работаю перед компьютером, у меня к концу дня слезы текут ручьем. Глаза постоянно красные. Это мое нормальное состояние, к которому я уже привыкла. Он мне прописал 4 капель. 3 из них я должна закапывать 2 недели. А 1 на ночь месяц. Еще 4-5 дней я должна была делать горячий компресс, или как это называется, этим, на ватные диски. Очень горячую воду намочить и положить вот так, полежать чуть-чуть. Но я это делала только 1 раз. Капли я продолжаю капать, в это время нельзя носить линзы. То есть еще неделя не прошла, как я эти капаю капли, но я уже раздраженная, мне не нравится то, что я в очках постоянно, не знаю, но отчаиваться некогда, может быть, нужно как-то придумать какие-то образы, что ли, или что, я не знаю, если у вас есть какие-то идеи, напишите в комментариях, потому что постоянно в очках ходить не хочу, но меня подружки успокаивают, мол, тебе идет. Но я не хочу постоянно ходить, тоже хочется быть красивой, краситься, и чтобы твой макияж видели, а не чтобы очки это все скрывали. Поэтому мне нужно запастись терпением. Вот в субботу будет ровно неделя, потом еще 1 неделя, вот эти капли. Ну и на ночь вот этот 1 флакончик нужно на ночь мне капать. Еще 3 недели получается, месяц в общей сложности, а потом сходить еще раз и провериться от и до опять. И тогда он говорит, что, вероятно, уже там будет видно конкретный твой минус. Тогда уже решим, делать мы будем или нет эту лазерную коррекцию. То есть это все под вопросом. Я очень сильно расстроилась, я даже поплакала, такая плакса. Закапываю глазки, жду, пока пройдет месяц, и пройти опять. Если мне тогда скажут, что я не подхожу на вот эту лазерную коррекцию, я скажу: до свидания, спасибо, мне было очень неприятно, но я смирюсь с тем, что я буду всю жизнь в очках или в линзах. Но глаз у меня портится, нереально это чувствую, и мне очень страшно, что будет через несколько лет. Вот, я выговорилась, вам рассказала про свое зрение, иногда я буду появляться вот так в очках. Я в тот раз думала, а что, я всегда буду мукбанг теперь в очках снимать, но потом решила, можно же и без очков вот так. Оказывается, вообще-то вижу. Если так, близко же стоит мой телефон, просто я должна видеть, там записывает или нет. Поэтому будем чаще снимать. Про работу в следующий раз расскажу. Всем спасибо за просмотр, спасибо, что вы со мной, спасибо, что вы комментите. Подпишитесь, пожалуйста, на меня. Мне будет очень приятно. Пока-пока.